Подождите, проходите сюда, мы начинаем Полиция народом? Конечно, только слабее. Совет. Давайте, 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 Thank <laughs> you. Давайте я передам а, сначала, а, ну, как самый болтливый, я сначала... Торгівлі, е, коли ми все оголосили, і хтось серйозно до нас не відністив, думав, що ми просто поговорили, пропярилися і все. Але коли ми почали робити блокаду безпосередньо в Донецькій і Луганській області, е, зараз вся країна про це говорить. І скрилися такі факти, коли е, так сталося, через такі схеми свої, що кожен з нас тут стоїть, з вами, Ми всі охочуємо смерті наших хлопців. Через ці тарифі через ці це червонопогіря через торгівлю з окупованими територіями, через їхні збагачення, через те, що е, ті заводи, які там працювали і працюють зараз, вони сплачують податки в ДНР і вони. За ці податки вони отримують своїх найманців, а ці найманці бувають наших побратимів. Тому така ситуація нас не могла ні, скажімо так, задовольнити, і ми почали робити блокаду. Але буквально декілька днів тому прем'єр-міністр заявив, що... Ті товари, які вони раніше провозили через Ордло через Донецьку-Луганську область, в зв'язку з тим, що ми їх заблокували, вони зараз йдуть через Росію і знову поступають в Україну. Тому ми хотіли цю інформацію перевірити для того, щоб приймати в ну, подальшому рішення, що ми будемо робити. Якщо це правда, то в ну, нас є свої плани. Якщо це, скажімо так, брехня, яку розлучатися влада годує, починаючи з президента, закінчуємо іншими, значить це брехня, то ми скажемо ще людям, що це брехня, що товари не йдуть. Тому приїхали до вашого міста, Кранотоп це один із головних таких вузлів. і така, напрямок залізничний, по якому дуже багато просувається і пасажирських потягів, і потягів вантажних. Вчора намагалися цю інформацію отримати через за допомогу депутатів, які вас підтримують. На жаль, їм вчора відмовили. Ну, зараз вони постійно останні розповідають. Тому, в принципі, ми за ветерани. Перша черга Донбасу я далі до нас приєдналося дуже багато ветеранів Збройних сил е Національної гвардії, які зараз теж після служби повернулися до дому. Але ситуація, яка склалася в країні, і особливо цієї туризмі на траві, вона їх не залишила і вони приїхали сюди до нас. І зараз допомагають нам. В принципі, Робити те, що ми робимо. На данный момент у нас раз, есть три градута, які в Луганской области, полностью за Подождите, не, э, не надо отрицает. после того, хочу... Нет, нет. нет. Да, нет. да, нет. да Туда Туда подождите одну минуту. не надо не сейчас Я не Вы Послушайте меня. Вы умный человек. Нет, остановитесь. На мінуду. Ну куди ж ви біжите? Ви від народа і біжать бути. Сядіть. Та не треба мені з друзі. Значить, наше завдання на сьогодні. Ми маємо почати здійснювати народний контроль за допомогою народних депутатів, що вивозиться з Російської Федерації на територію України і що вивозиться з території України на територію держави, яка на нас напала і окупувала частину наших земель. А як правильно сказав майор Акимович, підполковник, перепрошую друзі, я ніяк не встигну до його нового звання звикнути. Як правильно сказав підполковник Акимович, а вчора ми разом з моїм колегою по парламенту Семеном Семенченком. Запропонували українські залізниці надати документи про те, що перевозиться в потягах з Російської Федерації і до Російської Федерації. На жаль, як завжди, я би хотів, але не можу. Мені начальство заборонило документів ми не витримали. Тому будемо здійснювати парламентський контроль за тим, що в є в кожному цьому. Ідіть брати, валіте та руки. А так надо не идти воевать. Я а что вы тут вы, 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 раз... вы, вы хотите, чтобы у нас была девка? Вы хотите, вы чтобы у нас была девка? А я не хочу. Не надо мне рассказывать. И если туда не дай бог, не то на крови, это просто голова. Это вранье, это зачем вот война. Скажите, Умирать. вот это зачем? Умирать. Да, Едьте себе в пиво Все те, кто хочет торговать с Путиным, берите своих детей я прошу прощения, открою на консультацию. Вы должны обсудить, что происходит. Обратите внимание, как прямо начальника областной полиции раздувает сейчас скандал. Я прошу без массовой информации обратить внимание на все это. Я прошу не мешать, но сейчас в бой. Депутат, я не могу. Друзья, не свертайте улогу, будь ласка. Те, кто хочет торговать с Путиным, пусть берет своих взрослых детей, берет автомат, едет туда, едет туда, едет туда, едет туда на фронт, отпускает хлопцев, которых убивают каждый день. Днем торгует, а ночью пусть этот человек торгует. Обратите, обратите внимание, как начальник полиции, не хочет выполнять свои обязанности. Как я хочу рассказать о выполнении своих обязанностей. Вчера я приехал сюда, как народный депутат, и увидел на Вагоны с углем. Согласно постановлению кабинета министров и заявлению Кройсмана, эти вагоны с углем, они закупаются в так называемых Орфе, Донецкой и Луганской, так называемых народных республиках, а конкретно в бандитских оккупационных образованиях. И сейчас, когда ветераны войны перекрыли эти грузы, они поехали через Конотоп. Каждый состав с таким углем – это деньги, которые идут на заплаты боевиков. Каждый состав с таким углем, это деньги, которые идут на закупку амуниции и доплаты боевикам. Об этом есть выводы СПУ. И сейчас, когда... Пожалуйста, вот видите, пешки, замечательно. А многие из вас топят российским антрацитом. А знаете, в чем афера? Давайте я вам расскажу. Ахметов и группа лиц, приближенная к руководству государства, закупают антроцит на неподконтрольной Украине территории, на оккупированной территории. Закупают его по 600 гривен за тонну. После этого они продают все это нашему бюджету по 1700 гривен за тонну. Каждый из вас, кто оплачивает электроэнергию, платит, как будто бы этот уголь везется из Роттердама. За год из карманов украинцев вытащили более 15 миллиардов гривен. А теперь обратите внимание на, на, позицию полиции. Я обратился вчера с заявлением о том, что меня как народного депутата не дают проверить документы на поезда с Украины. Они там сад нарушают законы Украины. И вместо того, чтобы помочь людям, которых выбрал народ, проверить, какие грузы тут идут и как финансируется терроризм через станцию Канатом. Они сейчас защищают доходы своих хозяев. Я хочу обратить внимание на то, что уже арестован, задержан министр, фискал главный Насиров, который являлся главным покрывателем коррупционных схем. И полиция вчера целый день имитировала якобы поиск мин, поиск взрывных устройств в зале суда. Точно так же, я уверен, будут арестованы другие лидеры торговли на крови, потому что в этом замазаны и министр внутренних дел, и руководитель СБУ. Все те, кто хочет торговать с врагом, должны пойти на фронт, взять оружие, и воевать ночью, а днем торговать. Мы здесь требуем только одного, чтобы нам показали, откуда идет уголь. По какой причине? По какой причине? Наверное, по той причине, по которой вы слушаете не Украине, а по которой вы служите Путину. Я хочу обратить внимание на то, что последний последние заявления Порошенко, последние заявления Авакова и Грицака полностью соответствуют заявлению Путина, Пескова, Грызлова, Захарченко и Потницкого. Вот обратите внимание, что сейчас происходит. Вместо того, чтобы помочь народным депутатам получить доступ к документам, а этот доступ нам должны предоставить согласно закону Украины, здесь приют на законы. Здесь считают, что народные депутаты это никто, это люди, которые не имеют права даже проверить составы. На кого работает начальник полиции, для меня абсолютно понятно. На кого работают те, кто его послал, абсолютно понятно. Так вот, каждый день, пока составы с оккупированных территорий не пришли на нашу территорию, это те дни, когда не получили доходы Захарченко, Лапницкий, не получил доходы Путина. Это время, когда не убивают наших хлопцев потому что у них нет гроши. Я хочу обратить внимание работников полиции. Кого вы защищаете? Кому вы сейчас слушаете? Вместо того, чтобы помочь народным депутатам Украины получить доступ к документации и выполнить свои обязанности, он защищает тех, кто торгует на крови. А сколько имеет какие-то начальник полиции с этого? Может, вы нам расскажете? Противника полиции в Балаклаве. Чи за Подожіть, Подождите, подожіть, подожіть, хоть одного противника полиции, кто занимается Приходите в подожіть, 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 Что подожіть, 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 подожіть,

Какая статья 279? Я 5 метров до железки. О чем ты говоришь? Начальник, не шей мне срок. Давай я поясню еще раз, что здесь происходит народные депутаты Украины, а конкретно я являюсь первым заместителем главы парламентского комитета по вопросам нас и обороны. И Егор Соболев, который является руководителем комитета по противодействию коррупции. Мы прибыли для того, чтобы получить доступ к документации на те грузы, которые идут из государства агрессора. Нам нарушение закона Украины не дают получить этот доступ. Полиция полностью игнорирует наши заявления. Поліція заявлення не ігнорує. Поліція сама вчора предложила написати родному депутату заяву. Він написав, заява зареєстрована, Є, проводиться перевірка. Поліція не ігнорує. Такі Не бачив вимоги народного депутата. Це не потрібно. Не правопуття нашу область. Наша область подоліт. Наша область країни Гресиградам. Нас найпише. А ви розкажіть. Витроза... Витроза... нас найпише. Ваша мали вікати, я ще раз говорю. Практично нема тут сумчан, нема лідерів громадської думки тут абсолютно нікого. Я бачу депутата, який захищає права своїх громадян, депутата міськради. Де, де міський голова? Де він? Я дуже всіх прошу, спустіться вниз і, будь ласка, проводимо мітинг! Це дозволена конституція. не на проїжджих частинах. пожалуйста! Будласка! Приказуйте, Я не принимаю А что есть Чтобы хоть четко Чтобы хоть четко понимали. Чтобы не четко понимали. Чтобы не четко Чтобы Машина едет Я по хоть четко понимали. Чтобы хоть четко Чтобы хоть четко понимали. Чтобы хоть четко понимали. Чтобы хоть четко понимали. Да вы разбираетесь, если там вина. А вы первый топора вешать почему-то, никто не, не да. да. да, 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 вешает. Ну да. Какой вы начальник полиции, вы вместо того, чтобы рассказать... А для чего вы его раз... говорите? Я очень прошу, спускаемся вниз и говорим, предсказывается в тешек. Раз... Раз... Да раз... да раз... А нам тут дружки, да, нам тут дружки. Да, в отличие от вас. Да, Требуем от начальника полиции обеспечить выполнение закона Украины и устранить препятствия к выполнению народными депутатами своих Давайте поговорить, Я хочу, чтобы мои дети, как вы, жили в нашей жизни. Вы говорите, что вы не должны Вы знаете, что? что? Молодежь, люди должны работать. Вы же, сказали, работать Вы мне первые замечания сделали. Не закинчила, не закинчила, не хвилюйся из за таких дураков, и мы живем как как Правильно Вы теперь Вы хотите, чтобы в ремонт? Вы хотите, чтобы Попали Вы хотите, чтобы было в то, что на Востоке? Этого не Кажет, дураки! No right? А то больше у меня не хватило российскую мову выучить. Да при чем тут шостка? При чем тут шостка? При чем тут бомбить Украину? Да при чем? А то Путин А то что ваши бабушки подружки жалуются, что коммунальные платите за небесные? Путин старше, молодой человек. Давайте туда вниз не надо. Скажите, пожалуйста, зачем... Зачем устраивать, делать? зачем расширять касается, войну? Иди. Как это не касается? Вы а я что, не понимаете. такой же гражданин вы не Украины? Чего я не понимаю? Кто у вас лично с вашей семьей воевал? Воев... Сидел в окопах? Кто? Никто. Послушайте. Никто. Как... Если бы у вас что-то было, вы бы такого тут не, не устраивали и ну, ну, не ну, говорили. Ну что, ну, что вы не говорите? Не у меня только вернулся. Алифьян, сколько? Сколько ты пробыл? Смотри. Сколько ты пробыл? Много пробыл. Сколько ты пробыл? Сколько два. ты? пробыл? Два, а? два с половиной. Вот Я два года, блин. А у тебя внук. А бы у тебя был внук, ты сидела бы там из-под дивана, выглядывала бы. А можно Ну не значит, ну, не значит что это, что делать войну еще здесь. Вы да, здесь делаете Вы делаете сейчас войну. Вот у нас с полицией происходит интересный диалог. Они предлагают заставить выполнять закон Украины, руководство заявится завтра. А я не совсем понимаю. Каждый день на фронте погибают люди. Вчера, конкретно подвели сейчас сводку АТО. Убит один наш войсковый. Ранено или повредились повредили, повредили в результате каких-то травм. Еще семь человек. Идут постоянные обстрелы. Почему мы должны ждать, чтобы узнать, есть ли тут поезда, которые дают возможность финансировать терроризм. Это смерти. Поэтому я предлагаю сейчас руководству полиции пойти сейчас с нами на железнодорожный вокзал и обеспечить выполнение закона Украины, чтобы дали доступ народным депутатам документации. Потому что мы все прекрасно понимаем. Но давайте не будем играть в детские игры. Административные нарушения, административным нарушением. Страна гибнет. У нас сейчас оккупированные территории, наш премьер-министр, называет временно находящимися под эффективным контролем Российской Федерации. А что завтра? Сейчас страна нищает. Ни одного человека не привлечено к ответственности при Янукович. За, ин... за преступления, совершенные При Инуковиче, ни одного вора, пока, кроме двух насиров и военных Кулик, не притянули за незаконное обогащение и разворовывание страны за эти годы. Два котла. Отсутствие полностью выполнения всех обещаний. Так что, что ж мы будем говорить здесь просто высокопарные фразы. Лидеров громадских домов Шукаты. А что это за лидеры громадской думки, которые не находятся со своим народом? Поэтому. Если полиция хочет обеспечить выполнение закона, давайте все вместе заставим закон выполнять руководство Залезницы и показать, откуда идет этот уголь, откуда идет эти удобрения, откуда идет жиженый газ, кто конкретно в Украине зарабатывает на торговле с агрессором. Люди, подумайте еще раз, у нас идет война. Поэтому вы должны прежде всего знать, что происходит. Полиция не является здесь цербером, она должна выполнять закон. Почему-то ей проще выполнять мифические предписания о общественной безопасности, хотя никто не нарушает, чем очень серьезный вопрос жизни и смерти Краины помочь решить народным депутатам. Поэтому я призываю полицейских, особенно тех, кто воевал, подумайте, вот что вы сейчас робите? Почему нельзя потратить 15 минут, пойти с нами на Укрзвездницу, о чем мы вас просили еще со вчерашнего дня, и заставить предъявить документы на уголь, тем более это полностью по закону. Дякую. <клышко> Идет, обращается ко мне еще раз полицейский, рассказывает, что Укрзвездница не структурный предпроизводитель полиции. А граждане, это структурный предпроизводитель полиции? Или обязанности полиции только бабушек семечками гонять? Нам необходимо помнить всех, что у нас, у нас страна общая. Полиция должна выполнить закон. Пожалуйста, полицейские, помогите нам получить информацию, законную информацию о том, что идет по залезнице, и дать возможность сообщить об этом людям. Это наша и ваша обязанность. Дякую. Давайте отпускаемся вниз и проводим митинги.

Вайтина. Ну так вот заставить жизни своих сынов туда, туда поддерживает, своих сынов туда потерли и война должна. Почему а должны мой внук, и мой сын? Почему? Почему не Порошенко, а не просьба? А почему? что мы должны делать? Мы же должны это, народ, как-то делать, если нет сейчас надежды на этих депутатов Верховной. Вы же видите, здесь как как то собралось и непонятно. Я не в и Люди собрались, это протест, понимаете, не только против торговли, на это протест здесь, против всей политики, политики нашей власти, понимаете, потому что все уже натерпелись. У них начиналось, начиналось

Торгуют, именно торгуют, поэтому их надо остановить. Так, так остановить. Вот Давайте напишем им письмо, а лучше открыть. 8 марта, и в ней напишут а да, давайте вы остановитесь да вот это же как раз два депутата как Верховной Рады да, они, да, они, они должны останавливать, Они не мы с вами что мы с вами делаем? ну поедем Порошенко, что нам уважаемые, на Востоке сидят наверное депутаты Верховной Рады и останавливают уже четвертый год вот эту всю да? а все мы просто так, мы лежим на диванах курим, прием семечки и слушаем, и слушаем рассказы соседок каких-то мифических Наоткуда, у которых муж ходит вот такой пачкой, тут... защищает... Вот такая, ну, такая пачка у нас Да при чем Влада? Взял... от чего мы смотрим? От того, что Влада От того, что Вот как раз

Я черный, я я Уезжайте. Он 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 Уезжайте. Уезжайте в области. Потому что и так ни а не звонит. Где вы были, когда Знаете что? Если мои там воевали, то они говорят, Понимаете, А что вы не сделали?